Здравствуйте всем. Меня зовут Карина. Я написала небольшое, ну, такое малюсенькое стихотворение, посвященное Майковскому. Но для того, чтобы его понять, нужно прочитать что-то из него, потому что я Маяковского люблю наполовину. Вот, прочитаю то, что мне очень сильно нравится. Большому и грязному человеку подарили два поцелуя. Человек был неловкий, не знал, что с ними делать, куда их деть. Город весь праздники возносил в соборах. Люди выходили красивое надеть, а у человека было холодно. И в подошвах дырочек овальцем. Он, Он выбрал будет. поцелуй, который побольше, и надел его, как калошу. Но мороз ходил злой, кусил его за пальцы. Что же рассердился человек? Я эти ненужные поцелуи брошу. Бросил. И вдруг у поцелуя выросли ушки. Он стал вертеться, тоненьким голосочком крикнул «Мамочку!». Испугался человек, обернул лохмотьями души свои дрожащие тельцы, понес домой, чтобы вставить в голубенькую рамочку. Долго рылся в пыли по чемоданам, искал эту рамочку, оглянулся — поцелуй! Лежит на диване громадный, жирный, вырос, смеется, бесится — Господи, заплакал человек, никогда не думал я, что так устану, надо повеситься. И пока он висел, гадкий, жаренький, в будуарах женщины, фабрики без дыма и труб, миллионами выделывали поцелуи всякие, большие, маленькие, мясистые, рычагами шлепающих губ. Цей вірш Маяковського це одне з моїх найулюбленіших його творінь. І тепер, якби, моє ставлення до цього письменника, поета краще говорить. Я люблю Маяковського! Впіл, він шикарний навпіл, його слово солодке. І нехай скаже хтось, що він геній, та не я, як не можу назвати Святою Водку. Він шикарний, нехай шикарнючий і не просто шикарний, а в кубі у чверть у четвертій він степені дуже. Нехай лідер перегляд в Ютубі. Ну, пробачте, не можу звати генієм того, в кого забракло цвяхів в голові, щоб хоч руку потиснути. тому, хто його тим генієм зліпив. Спасибо.